Фронтальный камин моей конструкции выполнен по классической схеме, поэтому я и назвал его классический. Он предназначен как для отопления помещений, так и для приготовления пищи. Например, зимой незачем лазать по сугробам, можно прямо дома поместить мангал в топливник камина и готовить шашлыки. Также туда легко поместится и решетка-гриль для приготовления соответствующих продуктов. В разрезе хорошо видно, что схема камина выполнена правильно. Дымовой зуб надежно предохраняет топливник от попадания кусков сажи, которые могут отваливаться в трубе. Задвижка камина сделана поворотной, заслонка дымовая, а не задвижка, если точнее говорить. Она может располагаться как непосредственно в том же помещении, что и камин, так и на любом уровне, и приводиться в движение системой тяг. Это удобно для того, чтобы не выпускать из помещения лишнее тепло. Сейчас я попробую снять фуфайку и забраться в трубу камина, чтобы показать вам, как и что там устроено. Вот мы попадаем в пространство поверх дымового зуба и посмотрим, что собой представляет изнутри дымовая труба. Вот как раз видна заслонка поворотная. Синее небо она нам загораживает, ну что ж поделать. Не знаю, как поворачивался зарубежный импортный Санта-Клаус. Видимо, он сам был очень маленький, и мешочек у него никудышный. Подарки бедные. Мне как-то по душе больше наш Дедушка Мороз. Солидный мужчина с большим мешком, ну и подарки у него, соответственно, стоящие. Я-то, в отличие от Санта-Клауса, сам с трудом поворачиваюсь. Ну, наверное, валенки забыл снять. Итак, мы посмотрели устройство камина изнутри, как устроен топливник, дымовая труба, как изнутри выглядит дымовая заслонка. Снаружи камин выполнен разноцветными кирпичами. Это, конечно, условность. Вы можете делать, внешне выполнять камин так, как считаете нужным. Он может быть облицован плиткой, изразцами, сделан в виде кирпичей, оформлен разного цвета. Сейчас такие кирпичи продаются свободно. Каминная доска здесь показана кирпичная, но она может быть и любой другой. Поверх вот этой каминной доски, которую вы видите, может быть около трубы положена любая другая. Каменная, деревянная, пластиковая. На этом я заканчиваю. Дополнительные подробности можно посмотреть на моем сайте.